Сегодня бы я хотела вам прочесть стихотворение, посвященное 9 мая. Я никогда не видела войны, и ужаса ее не представляю. Но то, что мир наш хочет тишины, сегодня очень ясно понимаю. Спасибо вам, что нам не довелось представить и узнать такие муки. На вашу долю все это пришлось: тревоги, холод, голод и разлуки. Спасибо вам за солнце яркий свет, за радость в жизни в каждом миге нашем, за трели соловья и за рассвет, и за поля цветущие ромашек. Да, позади остался страшный час, мы о войне узнали лишь из книжек. Спасибо вам, мы очень любим вас. Поклон вам от девчонок и мальчишек. От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещан, и одним мы в груди храним. Посмотри на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографией увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.